Привет, с вами я, Александра Кокшарова. Я хочу сделать видео о моих новых вещах. И когда я покажу эти вещи, которые я купила на Новый год, на деньги новогодние, я покажу, я задам вам вопросы. И все одноклассники пытались на него ответить, но не знали, что там, что как делать. Ладно. Все, начинаем. Первую блузку. Нет, блузку я купила сегодня. Она такая вот с кармашком на груди. Так, это я купила сегодня. Эту юбку я купила так, в то же время, в тот же день, как я купила это платье. Вот, их платье. Оно большое. Я купила еще вязаное платье, но что-то я его где-то затеряла в шкафу. Так. Вот моя... Ой. Вот. Думаете, это клубничка. Трубочка клубничка. Mm -hmm. Оказывается, она делается вот так. Если вы хотите купить вот эту трубочку, которую трансформер, да? Эм, пишите в комментариях и спро спросите меня. Yeah. Ну, я могу сейчас ответить. Вот эта трубочка продается в Абсолюте на Краснофлотской. Ой, не на Краснофлотской, а сейчас я вам покажу через окно. Ой, темная ночь. Ну, вон. Окошки тоже абсолют. Она мне кажется, и мясо. Возле Краснофлотской улицы. Так, что я хочу сказать. Теперь э, я хочу кое-что сделать. Все думают, откуда она мне досталась? С девятилетия или с шестилетия. Это догадаться очень легко, потому что свечка-то тут. Вот она их закрыли. А так вот. Хватит, да? Торт. Mm -hmm. mm -hmm. Так. Сейчас я хочу... Сказать, кому не нравится бутерброд с сыром? Просто нарезаешь хлеб, да? Дел, выкладываешь на него сыр и ешь. Или можно делаешь хлеб, потом на него масло и сыр, да? Или колбаса и сыр. Но mm. это можно исправить. У кого дома есть микроволновка, открывается, ну, И, и ну, можно расплавить его, только надо без масла. И что я хочу сказать -то вам. Ну, в микроволновку на можно наш на минуту, на 30 минут. Ой, 30 секунд, простите меня. Потом он расплавится и можно его есть. Кто еще не знал? Кто знал, простите, что я подумала, что вы не знали. Ну ладно, пока. Сегодня был с вами я, Саша Короба. Пока, бай-бай.